А Кузя боится плавать. У нас Кузя боится плавать. Кузенька, иди сюда, сынок. Иди к маме. Иди ко мне тут хорошо. Сейчас лапочкам будет прохладненько. Сынок, иди сюда. Иди, моя зайка. Ну, иди к маме. Да? Сейчас вот я спущусь. Вот. И Кузя будет переживать и меня спасать. Иди ко мне, сынок. Давай. Иди сюда, моя хорошая собачка. Иди поплавай, моя солнышко. Иди сюда поплавай, переживальчик ты мой. Иди сюда, сынок. Иди поплаваем. Ну чего ты ушел? Ты боишься? Зая моя, ну иди поплавай. Все собачки плавать любят. Ты умеешь плавать. Правда. Зайка. Иди ко мне, мой хороший. Иди ко мне, сынок. Иди сюда. Кузя, ко мне. Я поняла, да. Просто неинтересна вообще эта тема. Я поняла. Ну иди купаться. Иди, тебе хорошо будет. Иди поплаваешь. Иди. Кузя, я тебя, если что, спасу. Ну все понятно. Вообще интерес пропал к маме. Да, у тебя там интересней лапка. Вот такой Кузька трусиха. Мальчик-трусик. Ты там долго будешь лежать? Может, ко мне придешь? Иди ко мне, мой зайчик. Иди сюда. Кузя, иди сюда. Иди к маме, скорее, скорее, скорее. Да, иди ко мне. Да, только не в бассейн. По кромочке, пожалуйста, буду ходить. Но только не в бассейн, потому что я боюсь. Я могу намокнуть. Да. Кузька, знаешь, как так неудобно снимать? Ой, чудо ты моя. Да, вот так, пожалуйста, могу полежать. Вот и все. И больше ничего не проси. Да, Кузьма? Вот, взяла, намочила зачем-то. Зачем это сделала? Взяла, намочила. Кузь, а, Кузь, Кузя, Кузь. Кузь, давай поплаваем. Ну, давай поплаваем, ну, Кузь. Мальчишечка мой. Ой, ты, боже мой, жизнь-то какая тяжелая, боже мой. Вздохи-то какие. Да. Вот такой Кузька плавать не любит вообще.